Всем привет! Сегодня закончил вот такой ножичек. Заказчик принес вот такой кусок мехпилы. Просил что-нибудь смастерить. То, что получилось. Свободный подвес. Часто ходит в лес. Я решил ручку поярче сделать. То, что получилось. Такая заточка. С ножными тоже не мудрил. Чисто так, классический, обычный нож. Ну как он просил, не заморачиваться. Все равно рабочий нож. Темляк. Тут обычный бусин. Вот такой ножик. Все, всем пока.